Это не вы могли зателефоновать. такие моменты. Чи не я мог зателефоновать? Это вы могли включать. Мы могли зателефоновать. Вы прям построились, Марина? Лица не обезображены интеллектом.

классный персонаж стоит живет видишь протеинчики блин и думал же взять еще с собой в бумажной форме закон про захват информации приватные так этих персонажей снять надо. Главный персонаж. Ты нас смотри какой, какие персонажи прибыли видишь, она стоят в футболках. А кто? Это? А кто это? Силовая а какая-то поддержка видишь? Смотри как как на подбор. И, ин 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 кучу. Интеллекта ноль. на штурмовиков похоже. Это похоже либо беркут либо. Это, вам, вам, это не напоминает Беслан или что-то да, типа Не, нам это напоминает Донецк. Да. <laughs> они должны зачитать нам наши права. Вот так вот. Допытывать нас будут, как свитки. Да. Фамилиями, и отчество да. можно в принципе и шо, не давать. Дергать, типа? Не Можно а? не давать, но просто сам прикол. Нет, так они ты они мают просто списки участников. Дайте нам списки участников, что еще будет.

Абсолютно это, это, одна помню, что одна ланка убила. Тебе там бишь рукой, мать, а тут бишь ты. Ну нет, там Там они поняли. Нет, там они поняли. Они поняли, что нужно действовать мягче, судя по всему. Ты сдал нас уже? Короче, ходишь туда, надо не трогать, ничего делать. Без данных не выпускают. Паспорт, прописка и телефон. Все отдал? И группа, все. Ты все отдал, да? Все, теперь я и здесь. Где твоя честь? Где твоя честь? Подозреваю, что сказать, связь не про Петровская безопасность. Снимай, пожалуйста. Тебя затримают на тест. Снимаю. Главное, этим, что, что у вас есть. паспорт. Потому что без паспорта они паспорта не к... могут задержать на трое суток до выяснения обстоятельств. Нет, у нас, у нас л... а под... да. кимоваски кимоваски. Ты, ты МПК. смотрел бойную Мин... стой? Да, кимоваски. Кимоваски. да, Мин... да на ну, не на трое, а ментовский На основании, что мы сейчас задержим. А вот парк под памятником Ленина. Сал, как были трое, не Я видел, он видел. Задерживают трое суток до выяснения. Максимальный срок трое суток. Естественно, если ты какой-то такой противник, Продолжение следует...

так. Ну как настроение? Чудово. Это все для, для тех кампу, для, для слайдов. Это высокая оценка деятельности э, тех кампов, как на меня. Это что-то суттево, против чего надо бороться. сейчас что слышишь слышишь за все. Ты не это снимаешь. Вон, он хотел пройти, видишь, ребят не пускают. Да, это хлопчик, который хотел пройти. Вы ему там он людей задерживает силы. А это не по закону. Ну, ну, вы... Потому пройти, что, он, он ну, Я понимаю, что вы протоколы закроете, но все равно это будет в прессе. То, что силой задерживают людей в зале, не выпускают. Мы пытались выпускаем. Уже два ваших. А он меня пока я не паспорт не дал. Вот он, вот, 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 что по телефону по uh, special Спешл tech, tech camp Сайт. Переведешь ты или ты не владеешь? Ой, мадам, как переводчик, вы выступите. Как вам данная ситуация? It seems as though it's probably just a way of interrupting the activity, right? Just by isolating people, and then once they're isolated, then they have to interrogate everybody before they allow them out. So it slows the process down, so it can actually take place. So we do a similar thing when we have protests in the states. We just isolate people so they can't act out.

Будь ласка, доклади нас Тобто в подальшій своїй роботі ви теж будете використовувати от, інформацію про і опит з нашої події? Якось будете використовувати Have with emerging technology, or sort of influences or ideas around, you know, tech culture, the potential, right, for the what happened in Syria and Egypt and other places. I think there's this fear that technology can be. Used. To actually instigate civil society, which is exactly what the idea is. Right? We're trying to sort of clamp down so we don't actually have full participation and open expression. Thank you. Mm -hmm. I think it's an example of the potential power. Тобто ми завдяки новітнім технологіям і сайту Техкем будемо розповсюджувати інформацію про цей страх, про подібні ситуації. Дуже дякую вам. Молоді люди, можна представитися? Ви збираєте інформацію? Ні, ми студенти. Вы студенты? Да, с соседнего вуза. Соседнего вуза. На четвертый, четвертый когда. Привет. Привет. Привет, да. это, класс. Окей. Где наш представник ЗМИ? Где наш представник ЗМИ? Ага, он там он сидит. Такие поважные дядьки. так да, тебе никто не ответит Чуя.